Давай, вот. Давай. Вот. Давай. Вот. давай. Вот смотрите, вот я его человек, который надурил весь Кушугум. И вот рядом стоит. Балабина. Балабина. Кушугум. Это люди, которые обещали людям миллионы. А ебут все. Мужчина, посмотрите сюда. А вы что стоите? Скажите хоть что-нибудь. Он тоже обещал. Дайте пройти до вот этого. Вот. Я думаю, что... ну, с той стороны.

Куда а, вы же собирали да, здесь вы всех, а сейчас от всех прячете. Не выпускай никуда его дальше, пусть да, Нормально, да? видно его. Да, да, дайте мне перезвонить, а Чего я видео как, снимаю. Как, как да сам... да да У нас видео там уже стоят. Получается, они ебанули, блядь. А что не сходят, там не пускают. У своих ебанули, стоят. Да, Ты их всех устроил. сегодня? Стоит, стоит. Да. Да. Как прячутся. А потом Виктор Федорович Янукович об этом не знает. И никто не знает об этом. А с ними пообщаться узнают. А кто-нибудь ведомости расписывался или нет? Да, да все не расписали. Не Или не они не за не нас расписывали? Расписались все. Никто не получил, блядь, а расписались за деньги все. Тоже на ебать. А я не расписывался. Не ругайте, Распорт. Не Распорт. Распорт. Мне так дали. А мне вообще ничего не давали. Мне тоже ничего не давали. А росписи стоят. Ну и что, вы дозвонились? Не как не вас не по имени отчеству? Скажите, пожалуйста. Как Анатолий Николаевич, а фамилию скажите свою, пожалуйста. Да, Клау ребят. А, клоунада, для вас это клоунада. А, надо. А, баш, Паш, стой там не пропускай. Не выпускай никого, стой там. Не прекращайте клоунка. Вы нам сказали, дорога за наш счет, ебать. Вот сейчас обратно мы едем за свои бабки. Нахуй оно надо? Объясните вот такую постановку. Давайте без Пацаны, на камеру снимают. Давайте мы от нас не зависит. От кого зависит, кто обещал, блядь? Правильно. Что я пришел, и сказал, давайте поедем, получим вот 350 рублей. Ура! Да, ебать, или шо? Да потому что мы знали, что вы так делаете. Дело, прыгали, дело прыгали, даже не да. Конечно. Дело, знаете как, дело в обещании. Сказали, ну, сделай. Да. Не, просто понимаешь, да. а вы, сделать? блядь, не всегда. Сказал да. да. одно и да. делай другое. Нас ебут, а мы не да. Нет, да. нас ебут, а мы гребшаем. Да.

пожалуйста, дайте мои деньги. Нет, ну Нормально, мы сейчас нормально разобрали. На перроне сказали, будет? Он сказал, все, пацаны. Женя, подожди! Ну, что мне людям сказать? Потому что тут вам какие Да нет, дело не в 100 гривнах. Дело... А ну подожди, я ничего не слышу. Куда он говорит? Алло. Ну помолчите, я ничего не слышу. Ну будьте вы людьми. Ну что вы... будьте сначала людьми. Сначала будьте

Я понял. А я, это понял. Это я понял. Надо, мне, кажется, это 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 значит, место. вот я дозвонился. Дозвонился. Сейчас, через полчаса. Собираются в Запорожье на экстренное совещание. Да вот. какие полчаса? Да полчаса нам все равно. Похуй, И что я, вам что, я могу Такие сказать? Да. Вы нас сюда догнали, какие теперь расхлебуйте. Давай, если мы в Запорожье будем. Что дай ты для в Кубе? Что дай дай не надо никого делать? Давайте дай нам наши деньги, или сейчас останавливается Пушу, блядь, дебилы. Какое полчаса? Мы пошли, пошли, мы будем в Запорожье.